Интерьер без ремонта. На что влияют мелочи? Интерьер можно освежить без ремонта, если работать с мелочами, которые влияют на ощущение дома. Первое. Свет. Замени холодные лампы на нейтральные или теплые, добавь локальные источники, и комната станет уютнее. Второе. Текстиль. Новые шторы, плед, подушки и ковер быстро меняют стиль и акустику. Третье. Порядок и хранение. Одинаковые коробки, крючки, органайзеры убирают визуальный шум. Четвертое. Фурнитура и детали. Ручки, выключатели, рамки, карнизы задают уровень. Пятое. Запах и зелень. Проветривай, добавь растения или ветки. Начни с одного угла и собери единый цвет. Пиши мелочи. Дам список быстрых действий под твою комнату. Перестановка тоже работает. Освободи проходы и убери лишнее. Помой окна и зеркала, света станет больше.